Саша, смотри, кажется, за нами голубь подглядывает. Смотри. Ты что, воробьев ни разу не видел? Какой воробей? Смотри, какой он большой. Воробьи не бывают такие большие. Красавчик. Королевский воробей. Давай снимем поближе чуть-чуть. Все, спугнули. Ну все, улетел. О, он вернулся. У него что-то в руке. Крыса. Реально крыса? А зачем он ее сюда притащил? Ну, походу, на нем приехал. Решил тачку внизу не оставлять. Слушай, так она что, живая эта крыса или нет? Выглядит замученной. Ну это не голубь, Саш. Может, это орел? Смотри. Орлы же... Голова голубя. Орлы хищники же. Ой, он так смотрит сюда, как будто хочет, чтобы его пустили. Давай запустим. Смотри. А что он в одежде воробья? Да какой воробей?